Самая тяжелая и невосполнимая потеря – смерть близкого человека. Еще труднее смириться с болью и принять как неизбежное, когда уходят в вечность, крепкие, здоровые, полные сил молодые люди. Война принесла горе еще в одну желтоводскую семью и жестоко оборвала жизнь 33-летнего мужчины, отца двоих детей. В феврале этого года во время дебальцевских событий погиб Сергей Сергеевич Федорченко, работник «Восток руды». Сергей Федорченко родился 21 декабря 1981 года в селе Желтом. После окончания Эрастовского сельскохозяйственного техникума, где получил специальность агроном, прошел срочную службу в армии. Вернувшись домой, поступил на работу в совхоз Желтореченский. Трудился там с 2002 по 2005 год. Потом до 2009 на на механическом заводе. А в 2010 году пришел на предприятие «Восток Руда», где работал машинистом насосных установок участка номер 25, обогатительной фабрики, цеха переработки руд. Коллеги вспоминают Сергея как трудолюбивого и исполнительного работника, простого, хорошего парня. 17 мая 2014 года Сергей Федорченко был призван по мобилизации – после чего все это время служил в 40-м батальоне территориальной обороны Кривбас. 25 февраля в храме Святой Троицы родные, близкие, коллеги, сослуживцы и просто желтоводцы простились с Сергеем и провели героя последний путь. Светлая память о погибшем и его подвиге навсегда останется в наших сердцах. сыни, Сегодня нас с вами собрало большое горе. Желтоводцы прощаются сегодня с одним, еще с одним из наших героев. В событиях под Дебальцево Погиб наш земляк Сергей Сергеевич Видорченко. Сергею было 33 года. Вся жизнь еще впереди. Строились планы на будущее. Думалось, как жить дальше. И как говорится, в народе ему жить да жить, но война не щадит никого ничем не, вос... не восполнить ту потерю, которую понесли родные и близкие. Сергей Сергеевич погиб, защищая родную землю Украины, защищая своих детей, защищая нас с вами. И вечная память у Сергея Сергеевича останется в сердцах желтоводцев. Я от имени всех желтоводцев приношу искреннее соболезнование родственникам погибшего. Сергей Сергеевич останется вечно в нашей памяти. Герои не умирают. Слава Украине! Трудно говорить сегодня. Мы прощаемся одним из наших друзей, знакомых, близких. Трудно подобрать те слова. Да и, наверное, мы не найдем, не найдем сегодня тех слов чтобы утешить сегодняшнее горе. В мае 2014 года Сергей был одним из тех, кто первые пошли в те тяжелые дни, когда вооруженных сил практически не было. Создавался 40-й батальон, наш славный 40-й батальон территориальной обороны на базе 17-й механизированной бригады этот батальон прошел пекло Новайского котла, пекло Дебальцевского котла. Трудно говорить, конечно, об этом. Здесь побратимы его стоят, они помнят это все. Наверное, я всего не знаю, а они больше вам могут сказать об этом. Его гражданская позиция в тот момент была довольно-таки высокой, и он не смог себе позволить остаться в стороне. 40-й батальон внес большой вклад в историю создания украинских вооруженных сил, в историю вообще Украины. Я надеюсь, что земляки, друзья, братья, знакомый будет помнить всегда о нем. Будет помнить о Коваленко, будет помнить о Войцеховском, будет помнить о Федорченко. Их ими, имена, ихними именами назовут улицы, скверы. На подвиги их будет учить наших детей, внуков, правнуков. Честь и слава героям! Слава Украине! Бачи і сестри, ми під час служби сьогодні слухали Євангелія і спочатку ми слухали слова апостола Павла, де він нам нагадує, щоб ми не плакали як язичники, які не мають ніякої надії. А ми маємо надію це життя вічне. Ми коли співаємо сім во віри, чаю, воскресення, мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Тому ми можемо і трошки поплакати, але з надією, що ми колись зустрінемось. І треба молитись і жити так, щоб ми зустрілися по правої сторони. Ми сьогодні прощаємося з Сергієм. Зараз можуть підійти всі рідні, попрощатись. А рідним, я бажаю, особливо дітям, які будуть підростати, щоб вони прожили так своє життя, щоб вони для Сергія, для батька свого були, були перед Богом оправданням. Усі, Господи, всіх вас. Слава Богу. Берут мы чужие люди. жени сынку не жаль. Ти ж на моїм you. Сергей был смелым, отважным, мужественным человеком. Он стоял вместе с нами плечом к плечу. Это был человек, на которого можно было положиться, который прикроет тебя, невзирая ни на что, невзирая на опасность для самого себя. Мы, друзья, приехали проводить его. Будем помнить, будем чтить, чтить память о нем. Мы, получается, были призваны в мае месяце. Он прошел с нами, как говорили уже и он прошел с нами до Бальцева, но не хватило немножко времени. Получается, он погиб, а через 6-7 часов нам пришел приказ на вывод войск. Он просто немножко не дотянул. Серый был просто нашим другом, очень хорошим человеком, на которого можно было себя понадеяться. Он без, был бескорыстный. Я не знаю, просто человек с большой буквы и все. У меня плохого, просто нечего ему сказать. Просто нечего. Всегда была опора от него. Всегда он мог поддержать тебя в любое время, как бы тяжело не было. Всегда он находил слова, всегда он мог пошутить, поулыбаться. Я не знаю, таких людей мало, очень мало. А нас там на этой войне просто сплотило полностью все. Мы с разных регионов, с разных городов. Но тем не менее, это наша одна была большая семья, за которую мы стояли горой. Ну так получилось. Мы сейчас здесь стоим, а он там. Может и наша ошибка, что мы его не смогли уберечь как-то. Не знаю, расценивать может каждый по-своему. Я надеюсь, и администрация города, и военкоматы мы его друзья, я могу это сказать с гордостью, мы его друзья. Мы не забудем его семью, мы не забудем Серегу, мы всегда будем чтить память его, а как хорошем человеке. Знаем Сергея с позитивной стороны, с отличной стороны, как боец, он, он зарекомендовался очень отлично. Все время с улыбкой шел по жизни. Надеялись, что после первого котла уже достаточно для нас войны. Вот так повернулось все, что пришлось опять идти с этим девизом мы как бы кто выжил собирались мы не, не собирались оставаться там на все время все для нас война должна была быть окончена еще в первом созыве мы ждали этого перемирия дождались а после перемирия начался еще больше ад чем было до перемирия